Почему-то никто об этом не говорит. Если сильный кашель и от кашля уже болит горло и даже голова, прежде необходимо успокоить горло. Ранее я не слышал об этом копеечном лишайнике. Стоит он порядка $1,5–2 на момент записи этого видео. Обладает он антимикробным и антибактериальными свойствами. Растет он только в экологически чистых местах природы. Речь про исландский мох. Применяет его в виде отваров. Да, на вкус он такой терпкий и немного горьковат, зато полностью натуральный и очень эффективный. Сам недавно столкнулся с сильным кашлем и решил поделиться с теми, кто мучается так же, как мучился я. Если было полезно, поделитесь этим видео с теми, чье здоровье для вас действительно важно. Будьте здоровы!